Децентрализация в действии. В Черкасской области объединенная территориальная громада села Белозерье теперь будет самостоятельно выдавать ID-карты и биометрические паспорта. Теперь жители ОТГ могут без проблем обменять старые документы на новые и получить загранпаспорт. Это первая объединенная громада, которая реализовала подобный проект. Все необходимое оборудование и программное обеспечение для работы закупили и установили. Запуск центра запланирован на 1 февраля. После того, как миграционная служба выдаст Белозерью электронный ключ. Деньги на проект выделил Госфонд регионального развития, 20% профинансировал бюджет громады. Кроме того, во дворе центра админуслуг открыли парк отдыха с уникальным солнечным деревом, с помощью которого можно зарядить телефон и подключиться к интернету. Население у нас проживает в селе уже майже до 10 тысяч, зарегистрированных до 9. Треба всім поміняти всім паспорта. Є села по округі, яким також треба міняти. Чому їхати до Черкас, якщо можна отримати в Білозір'ї? Якщо є місцева ініціатива, хороша, а Білозір'ї – інноватори. Тобто завжди Білозір'я от, і в частині створення ОТГ, і в частині ініціатив, пов'язаних з сьогоднішнім відкриттям, попереду всіх. Тому таким людям хочеться допомагати в першу чергу. Мені приємно, що в силу своїх можливостей мені вдалося бути поруч і вчасно надати цю підтримку.